Придорожный ресторан на окраине Невады редко привлекал внимание путешественников. Обычно здесь останавливались дальнобойщики, туристы и местные полицейские, которые считали это место своим негласным территориальным постом. В один жаркий вечер туда вошел мужчина средних лет, высокий, широкоплечий, с неожиданно спокойным взглядом. Его звали Стивен Сигал, хотя пришедшие позже полицейские этого не знали. Стивен путешествовал инкогнито, избегая лишнего шума и внимания. Он выбрал столик у окна и заказал простой ужин. Его манера держаться была слишком уверенной, чтобы остаться незамеченной. Вскоре в ресторан зашли трое офицеров: Кевин Моррисон, Брэд Коллинз и Джек Хадсон. Они были уставшими и раздраженными после долгого дежурства, а заметив одинокого мужчину в черной одежде, сразу решили посмеяться за его счет. Полицейские сели недалеко, бросали издевательские взгляды и громко обсуждали незнакомца, намекая на его внешность и манеру сидеть. Они считали его обычным странником, который никогда не держал в руках ничего тяжелее, чем вилку. В их голосах звучала бравада, уверенность, которую дает власть, и отсутствие реального понимания, кто перед ними. Стивен не отвечал на агрессию. Он продолжал размеренно есть, будто происходящее его никак не касалось. Однако в какой-то момент офицеры решили проверить его смелость более настойчиво. Один из них, проходя мимо, задел его стул, другой толкнул плечом, третий поставил подножку, пытаясь вызвать реакцию. Они ожидали вспышки, паники или хотя бы обиды, но не получили ничего. Спокойствие незнакомца только раздражало их сильнее. Когда напряжение достигло предела, полицейские попытались силой вывести его наружу. Они не знали, что перед ними мастер высочайшего уровня по айкидо, человек, тренировавший спецподразделения и способный обезвредить соперника одним движением. Сцена развивалась стремительно. Стивен поднялся из-за стола плавно, почти лениво, и уже через секунду ситуация перешла в разряд невозможного для наблюдателей. Все тройка офицеров оказались на полу менее чем за 10 секунд. Не было ни ярости, ни драматических поз. Только точные, мягкие, почти невесомые движения, перераспределяющие силу нападающих против них самих. Каждый из офицеров почувствовал, что оказывается там, куда его же собственный импульс и приводил, просто направленный чужой рукой. Посетители ресторана замерли в тишине, наблюдая за происходящим. Для них это выглядело не как драка, а как демонстрация физики, построенной на точных расчетах и полной эмоциональной пустоте. Стивен не проявлял ни злобы, ни удовлетворения. Он лишь дал понять, что его трогать не следовало. Полицейские, поднявшиеся с пола, уже не испытывали ни бравады, ни уверенности. Они не понимали, что именно произошло, но чувствовали каждую секунду своего бессилия. Стивен просто вышел из ресторана, не оборачиваясь. Он не оставил угроз, не произнес ни слова и не потребовал извинений. Его действия были простыми и ясными, напоминанием, что сила не нуждается в заявлениях, а мастерство заметнее любых регалий. Когда дверь захлопнулась, офицеры поняли, что случайно столкнулись с человеком, чья жизнь была наполнена тем, чему они никогда не были обучены. Они смеялись над ним, не имея ни малейшего представления, что он владеет искусством, где секунды решают судьбу противника. И только после его ухода они начали осознавать: иногда самый спокойный человек в комнате является тем, с кем лучше не играть.